На городских прудах в Хабаровске продолжаются работы по благоустройству. В этом году специалисты приводят в порядок пешеходные дорожки. Ремонт планируется закончить к концу августа. Все подробности в репортаже Александра Лихачева. Второй год в Хабаровске продолжается ремонт прудов. В минувшем, по поручению мэра Сергея Кравчука, в порядок были приведены лестничные марши на верхних прудах и установлены водопропускные лотки. Теперь дошла очередь до пешеходных дорожек. Я часто здесь прохожу, и то, что они ремонтируют, я считаю, это прекрасно, потому что наконец-то будет ровная дорога и будет красиво все. Было плохо? Ну, не так плохо, но приемлемо, но сейчас будет лучше, я думаю. На одном из участков предстоит полностью заменить брусчатку. Сейчас рабочие готовят основания под новое покрытие и одновременно выкладывают бордюрный камень взамен того, который пришел в негодность. Как отмечает подрядчик, работы идут по графику. Проблем с материалами нет. Единственное серьезное испытание для рабочих сегодня – жаркая погода. Ребята работают, не жалуются. Ну да, маленько холодной водички, холодное мороженое и нормально работают. На благоустройство городской достопримечательности в этом году из бюджета Хабаровска выделено 11 миллионов рублей. На 1,5 миллиона больше, чем было потрачено на ремонт в 2022-м. Помимо замены брусчатки и бордюров, обновят краску на ограждениях прудов, заменят лавочки, отремонтируют подход к памятнику «Счастливое детство». К нам, как управление дорог и в комитеты по управлению центральным районом поступают обращения граждан по ремонту прудов. Мы все фиксируем, все замечаем. И специалисты, конечно, выезжают, проверяют, где что надо делать, ремонтировать. Работы по благоустройству на прудах начались 15 июня. Ремонт, согласно контракту, должен быть завершен к концу августа. Александр Лихачев, Вячеслав Банчужный, телеканал «Губерния».